Ну вот мы уже уезжаем, так сказать, бросаем последние взгляды на места нашего пребывания в течение всех 3 дней. Вот это место палатки, где мы спали, пруд, где купались, лес, в котором собирали дрова. И грибы. Вон соседи, которые нас шугали по ночам. Саня, Геныч, Тоха, наши шмотки. Все, скоро нас уже здесь не будет. Речка, в которую мы 2 раза с дуру залезли, хотя рядом есть пруд. Теплый. Теплый пруд с теплой водой. То какие острые ощущения получили? Да, ощущения получили неимоверные. Если увеличить, там, наверное, даже будут видны водовороты. Что доказывает, что это омут, и течение здесь, я бы сказал, движение здесь двухстороннее. Вон знак разворота. Красота. А небо? Посмотрите на небо. Где-то вон там наш дом. Да. Но на 3 дня это место стало нашим домом. Более-менее мы убрались, конечно. Ну да. Почему более-менее? Не, хорошо убрались, что? Вот это забрать еще с собой, то вообще будет шикарно. Вот и все. Рыбку мою выкинули. Костер догорает. Там рыбки лежат. Все, всем пока.